Когда вы живете на оккупированной территории и тем более живете в условиях, когда полностью все не просто ваши права игнорируются, но вы находитесь под постоянным прессингом, давлением, страхом, то вы внешне не сможете проявить свое истинное отношение к этой власти. Я хочу сказать о том, что... Э -э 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 оккупационные власти они же имеют собственные инструменты для того чтобы замерять состояние людей и не только крымских татар люди видят что происходит на пляжах они пустые люди видят собственно о том что то к чему призывали их бороться некоторые по типа константинова и других это еще хуже намного скажем та же самая коррупция экономическая политическая но самое вот людям не дают ну, попытаться даже самообманываться попытаться самоуспокаивается, самоуспокаиваться, и так, наверное, будет правильно, ежедневно принимаемые репрессивные меры. Вот смотрите, завтра, 18 июня, первый день священного Рамадана. Завтра вызываются многие активисты крымских татар на допросы в Следственный комитет и ФСБ, собственно. Я назову только двух людей. Сания Аметова, председатель регионального меджлиса, это человек, которого я знаю с детства, человек, который студенческие годы прошла через Нунхемсарское национальное, национальное движение. Но просто колоссально авторитетный в своем регионе человек, и не только среди крымсатар. Она вызывается на допрос завтра и вызывается имам села Долинка Красноперекопского района, тоже достопочтенный мужчина, глава семьи. Эти люди вызываются на допрос за то, что посмели 18 мая провести митинги памяти жертв геноцида крымсатарского народа. 18 мая день первой священной Рамадана. Это все равно, что где-то кто-то пригласил бы православных, скажем, русских, этнических, на допрос в День Пасхи. И вот такое отношение у людей, естественно, к этой власти. Они понимают, что они э, пытаются их раздавить как политически нелояльных, как э, национально-этнически других, и как, исходя из своей религиозной ксеноподии. Когда люди потянулась из пивострова на материк, мы были шокованы. Э -э, вот Тією доброзичливою, доброзичливим відношенням людей, е до кримських татар, е які були вимушені виїхати. І це проявлялося повсюду. Ця доброзичливість вона збереглася, вона збереглася, і багато людей, які переселилися до материку, вони знайшли нових людей, вони намагаються максимально е просто, знаєте, знаходити свої ниші, щоб не бути тягарем і для тих, хто їх прийняв, гостеприємно. Я хочу сказати відверто, і я думаю, що Павло про це знає. Ми всім людям говоримо щиро. Спирайтеся на нових друзів, не пускайте коріння на матеріку. Ви маєте повернутися назад і ви повернетеся. Люди живуть цим.